Всем привет! И сейчас я вкратце расскажу, как мы будем с вами взаимодействовать. Если вы напишите комментарий в чате под видео во время стрима, то этот комментарий увидят все зрители. Если там будет какой-то вопрос, я отвечу на этот вопрос. А может быть, не отвечу. Но если вы хотите, чтобы ваш вопрос был озвучен обязательно, с какой-либо цензуры, тогда под видео есть две ссылки. Первая, ссылок там много, но самая верхняя ссылка на донат-стрим. Вы делаете любой донат. 2 рубля, 5 рублей, 100 рублей. И в месте для сообщений пишите свой вопрос. Чем дороже ваш вопрос, тем раньше я начну на него отвечать. То есть, если поступило 5 вопросов, 4 по 10 рублей и 1 по 100, на первом месте будет стоять вопрос за 100 рублей. А все остальные будут ниже. Если вдруг появится какой-нибудь вопрос за 1000 рублей, то на первом месте будет стоять вопрос за 1000 рублей, второй вопрос за 100 рублей, и все остальные потом. Если вы хотите, чтобы я озвучил, что поступил вопрос от такого-то, такого-то человека, тогда в термине сообщения напишите, что вопрос от меня и вопрос. Если вы сделаете донат от 500 рублей и выше, вот здесь появится ваше имя на 1 месяц. С одной стороны, может показаться, зачем это надо. С другой стороны, если вы, например, напишите вместо своего имени Василий, Агафен или еще какого-нибудь, услуги фотографа, и телефон, или e-mail, то здесь будет висеть именно эта запись. То, что вы написали в поле имя. Также вам доступно будет указать URL видео с YouTube протяженностью не более 10 минут. Это также доступно при донатах от 500 рублей и выше. И ваше видео мы посмотрим в любом случае, даже если оно было отправлено, когда стрим не идет, закончился или еще не начался. Просто я это видео включу в ручном режиме и всем покажу. Также вы можете записать свое сообщение не текстом, не буквами, не на клавиатуре, а воспользовавшись микрофоном. И тогда ваше сообщение мы послушаем. Также без какой-либо цензуры, резок, запискиваний и прочего. Собственно, и все, что касалось донат-стрима. Также внизу есть другая ссылка на Donation Alert. Если вы сделаете донат по этой ссылке, то ваше сообщение, не имя, а именно ваше сообщение, будет отображаться вот здесь, внизу экрана, ровно 7 суток с момента ее отправки. Либо до того момента, когда кто-нибудь отправит туда свое сообщение дороже вашего. Также есть ссылка на Boosty. Что эта ссылка дает? На Boosty отображается все то же самое, что вы смотрите здесь на YouTube, ВКонтакте. Но, оформив самую дешевую подписку, за 100 рублей на данный момент, вы получаете возможность в комментариях указывать свои темы в течение всего месяца. То есть вы оформили подписку, заплатили 100 рублей, ваша подписка действует месяц, и вы можете отправлять свои вопросы, свои темы, все что угодно, и все это будет использоваться при создании тем нового стрима. Если же заплатите не 100 рублей, а купите более дорогую подписку, то ваше имя точно так же появится вот здесь, в спонсорах канала. Появится не сразу, как только мне придет информация, что вы оформили подписку, я в ручном режиме ее добавлю. Также там есть возможность купить мега-дорогую подписку за 1000 рублей. Купив эту самую мега-дорогую подписку, вы должны в обязательном порядке указать свой рабочий телефон. Не в смысле телефон на работе, а телефон, который работает, по которому я могу до вас дозвониться. Электронную почту. Тогда я по этим контактам свяжусь с вами. Мы обсудим технические детали, протестируем. И если все будет нормально, вы станете соведущим одного выпуска стрима. Как это будет выглядеть, я на данный момент не могу сказать, все зависит от ряда фактов. Если будет возможность сделать видеосвязь, я сделаю видеосвязь, и тогда рядом с моей мордой лица будет ваша морда. Будет возможность просто поговорить, не знаю, например, через звонок, через какой-нибудь мессенджер. Мы сделаем так, чтобы было видно меня и слышно вас. То есть именно этим мы и займем. Ну а пока можете поставить лайк и подумать, что вам больше подойдет. А стрим начинается. Всем доброго вечера, начинаем очередной стрим. И сегодня моя часть будет немножечко подлиннее и в основном посвящена подписчикам на моей странице на Boosty. Во-первых, там размещена небольшая статейка о том, как сделать свой личный белый VPN-сервис, который вы потом можете использовать как на компьютере,
так на смартфоне, планшете, где-нибудь еще. Более того, есть варианты, как на этом заработать немножко денег. Потратить придется. Ну, потратить немного, 5 евро и 100 рублей на подписку. Ну вот решил не выкладывать просто так совсем бесплатно. А если кому-то надо, подписываемся, переходим, делаем все пошаговой инструкции, все описано, где качать, где что устанавливать, где регистрироваться. Небольшая, но удобная инструкция. И все. И у вас свой личный VPN-сервис, который нигде никак не отсвечивал до этого самого момента, пока вы его не сделали. Ну а что вы уж там будете делать? Качать крекеры, торренты, посещать порно-сайты или смотреть что там еще. В Инстаграме, например, новенького. Это уже ваше дело. Но должен напомнить, что законы нарушать нехорошо и лучше не надо. Целее будет. Ссылка на эту статью прямо под видео есть. Поэтому переходим, качаем. Вернее, неправильно. Переходим, читаем, подписываемся. Или сначала подписываемся, потом читаем. И все. Пользуйтесь своим VPN. Я пользуюсь им и на телефоне, и на компьютере. Везде работает. Везде есть доступ. В общем, в целом меня устраивает. Да уж там, как вам, смотрите сами. Ну да ладно. Также подписчикам на Boosty сообщаю прикольную новость. Теперь вы можете, только вы, не смотреть мои стримы, а просто-напросто переходите на мою страницу, там есть ссылочка RSS, копируете эту ссылку, вставляете ее в программу, где, например, слушаете свои любимые аудиоподкасты. Ну, у меня, например, iTunes. Да, до сих пор им пользуюсь и не понимаю, что там такого плохого, что все так ругали эту программу. Меня вполне устраивает. И все. Как только выйдет новый стрим, вы сможете его скачать. Скачать не видео, а именно аудиозапись. И пора слушать в каком-нибудь своем удобном времени, месте и так далее и тому подобное. Но сразу хочу оговориться, что это работает только для подписчиков Boosty. Если какой-нибудь подписчик Boosty, например, придет потом в комментарии и напишет: вот ссылочка, пользуйтесь на здоровье. Да, вы будете пользоваться этой ссылочкой ровно до тех пор, пока подписчик, который ее выложил, является подписчиком. Как только он отписался, ссылочка сразу же аннулируется. Фишка заключается в том, что для каждого подписчика своя ссылка. И все. Поэтому, если вам хочется не смотреть, а слушать, тем более, что показывать я особо ничего такого и не показываю, переходим на Boosty, подписываемся и слушаем. Ну а теперь с моей частью покончено, и
И переходим к вопросам, которые вы нас задавали за последние 4 дня. Несколько человек сообщили о том, что скоро, а точнее сказать в сентябре, на отечественный синематограф выйдет продолжение «Брата 1», «Брата 2», «Брат 3», где в главной роли будет какой-то рэпер Птаха. Я не являюсь поклонником отечественного рэперского, назовем это, исполнением, хотя, на мой взгляд, это бред бредовый. Нет ни одного русского человека, который мог бы нормально, красиво, хорошо что-то там зарэпить. И, на мой взгляд, рэп — это негритянские песни. И вот у этих эфиопов получается отлично. Настолько отлично, что, послушав одного среднего исполнителя, никогда не будешь слушать какое-то говно в исполнении отечественного рэпа. Ну а что касается «Брата 3», на мой взгляд, это какой-то проект, на котором просто-напросто решили немножко словить популярности, сделать рекламу какому-то Птахе. Кто смотрел «Брат 1» и «Брат 2»? Ну, я в том плане, что смотрели все, кто немножко постарше. И что интересного в этом фильме? В этом фильме не столько интересно сюжет, сколько интересна игра Бодрова. А Бодрова больше нет. На место Бодрова рэпер Птах. Сможет ли этот самый рэпер Птаха также сыграть хорошо? Выложить такие же тексты? Не смысл там подчеркнуть, ё-моё, туда-сюда. Изобразить из себя такого белого эфиопа. А что-то изобразить нормально, чтобы было интересно смотреть. Лично у меня сказать, что у меня есть сомнения, это не сказать ничего. Как я сказал немножко ранее, это просто попытка сделать хайп на каком-то известном имени. И все. Если вдруг это кино выстрелит, все скажут: вот, смотрите, Бодров, круто, а Птаха тоже ничего. А если вдруг это все не выстрелит, то придумать какую-нибудь другую тему. О, смотрите, как это все надо делать. Да, немножко не понято. Это у режиссера своя точка зрения, которая для тупого быдла просто недоступна. И все. Скажете, так не будет? Так всегда было, всегда есть и всегда будет. Поэтому подождем сентября. Кстати, я не уточнил, какого года. 22-го или 23-го? Или, может быть, 25-го? Ну, дождемся выхода фильма, посмотрим. И, может быть, даже похвалим. В чем я сомневаюсь. Следующая новость.
касается мордобоя, который устроили мажор, педераст и Прилипало с российским военнослужащим. Теперь весь Дураграм-канал крымский рассказывает о том, что школьники, практически молодые люди, шли, гуляли, разговаривали о своих делах. Молодежь. И увидели пьяного военного, который дебоширил, кричал, скандалил. Они подошли, попробовали его успокоить, но у них плохо получилось. А вообще они дети. Они нет. Ничего плохого, ничего расистского, ничего такого не было. И, к слову сказать, многие из относительно популярных людей, кто осветил эту историю, потихоньку сливаются на нет. То есть она как бы эта история есть, но она как бы уже никого не интересует. Причем даже те персонажи, которые истории попроще, не такие резонансные, обычно растягивают на месяц, на два, а это просто один-два поста, и все забудут. И на данный момент то ли 2, то ли 3 человека в моей подписке осталось, кто это как-то пытается осветить. А остальным не знаю. Будем думать о людях плохо и никогда у них не ошибемся. Скорее всего, чего-то интересного занесли. Может денег, может лайков, может еще чего. Посмотрим, как будут развиваться события дальше. Илья Яшин добился своего. Долго он шел к этому событию, но все как-то у правоохранительных органов было не до него. А тут сначала задержан на 15 суток за сопротивление сотрудникам полиции. А теперь его 15 суток продлили до середины сентября. И завели уголовное дело о распространении фейков. Недавно за эту самую статью один либероид получил 7 лет. Посмотрим, сколько получит Илюша Яшин Мудар. Держим за него кулаки. Один депутат предложил ограничить бензиновый туризм в Калининградскую область 50 литров. Если говорить на простом, понятном русском языке, предложил запретить иностранным туристам, прибалтам, полякам и прочим приезжать в Калининградскую область и покупать там дешевый российский бензин бочками, цистернами, канистрами и все такое тому подобное. С одной стороны, вроде как такое дело, а с другой стороны, то ли депутат просто хайпануть решил и отключил голову перед тем, как такое сказать, либо просто человек не специалист. Вот смотрим. Сейчас в калининградские заправки приезжают иностранные туристы и заправляются по 50, 60, 70 литров, 100 литров. Кто бочку с собой привезет, кто в канистру еще нальет. Плохо это для России или хорошо? Ну, во-первых, деньги зарабатывает хозяин заправки.
А во-вторых, хозяин заправки платит налоги. То есть это открытым текстом можно сказать, что иностранные граждане тратят деньги в России. То есть просто-напросто заносят нашему государству денежку. Мы их ограничим. Послушаем этого самого депутата. И получится, во-первых, минус доход у владельца заправки. Соответственно, меньше налогов он заплатит. Меньше денег получит российское государство в виде налогов. Этого добивается депутат. Наоборот, на каждой заправке, где заправляются иностранные туристы, поставить 2, 3, 4, 5 ларьков. В одном ларьке пускай их кормят задешево, в другом продают водку, в третьем сигареты, в четвертом еще что-нибудь ходовое, бытовое. Чем больше они потратят, тем лучше. Зачем ограничивать людей, которые несут тебе деньги? Возможно, я где-то чего-то не понимаю. Я не экономист. Поэтому, если у кого-то есть свое мнение, можете высказать его в комментариях, еще где-нибудь, где вам там захочется. Но это уже тонкости и мелочи. И последние новости из раздела «Вопросы-ответы». Это русские убили 2 детей в украинском городе Винница. Ну, во-первых, хочу напомнить украинскому товарищу, который прислал этот вопрос, что сейчас идет не специальная артхаусная операция, не специальное цирковое шоу, а специальная военная операция. Обе стороны стреляют друг друга ракетами, расстреливают из автоматов, стреляют из пушек, минометов, прочего разного, всему тому подобное. Поэтому жертв среди мирного населения просто-напросто неизбежно. Но если российские войска стреляют конкретно по целям, как, например, в этой самой Виннице, то, куда попала ракета, в данный момент находились несколько человек из Европы и несколько человек с Украины. И они договаривались о том, как лучше, что лучше, сколько лучше вооружения купить, привезти на Украину. Прилетел «Калибр», и переговоры закончились. То, что погибли 2 ребенка, жалко. Но только как все это подается, немножко странно. Показывают 2 фотографии. Вот смотрите, вот ребенок, вот тут взорвали, тут руки, тут ноги. Все раздельно, все туда-сюда. И вторую фотографию, где все то же самое. Но только если на первой фотографии оторванная детская нога лежала в одной части, то на другой она лежит в другой. Зачем нужно было шевелить, раскладывать, перекладывать, чтобы сделать лучше фотографию? Зачем делать такие фотографии лучше? Хотите показать Россию страной-агрессором? Зачем накрывать было тряпкой ребенка, которого якобы, не якобы, да,
который погиб в результате российского обстрела. Давайте больше крови, больше мяса. Надо же взять и на эмоциях людей давить. А вы тут переложили, тут запрятали. А был ребенок ли вообще? Вот такой вопрос возникает почти сразу. И опять же, понятное дело, есть ребенки первого сорта от белых людей, а есть ребенки второго сорта от людей второго сорта. Где? В Донецке? Аллея ангелов, где очень много погибших детей. Туда съездите, покажите. Вот смотрите, идет война, гибнут дети, давайте все это прекратим. Или как это, клоунесса с Первого канала, которая помоталась по Украинам, Германии, и тут решила выступить перед английским посольством напротив Кремля. Раскидала покрашенный красный купол и повесила в руки плакат. Вот смотрите, вот фотографируют. Смотрите, какая я сильная, смелая и все тому подобное. Не сильная ты, не смелая. Просто у тебя, дура, денег нет. И как выяснилось, в Европе, на Украине ты тоже никому нахрен не сдалась. И, соответственно, надо что сделать? Надо сделать так, чтобы тебя арестовали. Твое заявление какого-то шабуша в аэропорту не вызвало. Судебный процесс, посмеялись над больным желанием голубой тетки, и все, и забыли сразу же. И вот давайте смотреть. Теперь целый, вчера и тут. Вчера и все. Сегодня я уже фотографии с этим плакатом не видел. Поэтому даже тормозить и купить нужно сумму. А все эти плакаты, куколки, кетчупы и все остальное прочее, это может показаться кому-то интересным в Польше, в Англии, в другой европейской стране. А здесь, сфотографируют, выложат. У 2/3 будет приписка. Посадить или вылечить. У кого как мировоззрение устроено. А потом все, день-два и забыли. Поэтому здесь такая ерунда не прокатит. Наверное, и все. Вопросами покончили и переходим к киносериальной части. А в киносериальной части у нас будет сериал «Обитель зла». Новинка без Милы Йовович. И от этого, на мой взгляд, только интересно. Ракун Сити, 2022 год. Но Ракун Сити не тот, который пришлось взорвать атомной бомбой, чтобы запрятать все следы. А в Южноафриканской республике Umbrella потеряла кучу денег на первом Ракун Сити и разработала новое лекарство рак. Предотвращает самоубийство, депрессии
и прочие негативные мышления человека. То есть съел таблеточку, и сразу стало хорошо, весело, спокойно. И вот в этот самый новый Ракун-Сити приезжает доктор с двумя дочками. И весь сериал нам показывают сценку из 2022 года, сценку из 2030 какого-то года. Сначала тихо, мирно, спокойно, солнечно, ясно, потом темно, сумрачно, грязно, и куча мутантов и зомби лазят по планете. И да, и монстры есть, драки есть, стрельба есть. Но основной посыл данного сериала — это отношение родителей и детенышей. Сначала девочки, одна тихая и спокойная, другая буйная, непонятная, не очень доверяет своему папаше. Да, папа хороший, папа много работает, но вот у нас есть свои проблемы, о чем он там не решает наши проблемы. Устраивают всякие сцены, выкрутасы в школе, за что, соответственно, получают. Папа приходит, начинает разбираться, и девочка одна из дочек из виновной автоматом становится абсолютно невиновной, и побитая ею, не ей, вернее, побитая ее сестрой сторона приносит ей свои искренние, глубокие извинения. Но вроде бы надо все успокаиваться, но одна из дочек, эта самая спокойная, вдруг замечает, что у одного из работников во время посещения папиной лаборатории есть кролик, который он куда-то везет на лифте в подвал, и наверняка в этой самой лаборатории проводят эксперименты над кроликом. А это нехорошо, потому что Амбрелла уже рассказывала, что над животными они экспериментов не ставят. И что сделали девочки? Правильно. Пусть и пробрались в лабораторию ночью, выпустили зараженное животное. Одна тихо и спокойно, которая уговорила пробраться в лабораторию, получила укус и потихоньку начала превращаться в мутанта. Другая начинает истерить, надо отвезти сестру на скорую помощь, приходит папа, говорит, никакой скорой помощи, выходите через задний выход, идете домой, сидите и ждете меня там, никуда не выходите. И весь вот, врать не буду, мне еще осталось 1,5 серии досмотреть. Все действие завязано на том, папа говорит, идем направо, и одна из дочек, нет, ты нас обманываешь, ты плохой, поэтому мы пойдем налево. А другая, да, понимаю, надо идти направо, но мы все-таки налево. Той истории, которая касается 2030 какого-то года, где уже куча мутантов, куча зомби, одна из сестер, уже взрослая девочка, занимается тем, что ищет разум у всяких прочих мутантов. А другая работает на Umbrella, которую стали. И не знаю зачем, но разыскивает свою сестру. А та: я должна убежать, я буду бегать, я буду прыгать, хрен у меня догонит. А то, что за мной летит дрон, который убивает пару сотен человек, это тонкости, это мелочи. Зачем это кому-то знать, волноваться? Я же хорошая. Это Umbrella плохая, она убивает людей. А то, что она убивает людей из-за того, что они
бегут вместе со мной в том же направлении, это уже тонкости мелочи. Это не касается. Сериал смотреть интересно, местами затянуто, местами напрягает смотреть какие-то рассуждения тупых подростков. Но папа оказывается не папой, а клоном папы. Дети родились, не просто родились из искусственных эмбрионов, искусственного оплодотворения и прочей ерунды, а папа внес им какие-то изменения, из-за чего Т-вирус на покусанную девочку не смог перебраться. Да, стало немного жестче, немного грубее, стало драться, но никакого горба, никакого глаза на спине, ничего такого не выросло. Интересно, а что сделали с другой дочкой? Зачем она нужна своей сестре? И какие изменения сделали ей? Вот сейчас стрим закончится. Схожу, сделаю кофе. Прогуляюсь на улицу, выкурю пару сигарет. И буду досматривать этот сериал. Стоит ли его смотреть вам, решать только вам. Но если интересует мое мнение, да, стоит посмотреть. Если сравнить этот сериал с фильмами Милы Йовович, то Мила Йовович на самом последнем месте. На следующем месте, на втором с конца, идет этот сериал. И на первом месте куча мультиков, которые сняли по мотивам игры Resident Evil. Если честно, мультики про Леона, про всяких его друзей, подруг, смотреть интересно. Чуть менее интересно это новый сериал. Ну, из-за того, что сериал новый, пока еще не досмотрел, поэтому буду досматривать. А с вами я прощаюсь, увидимся через 4 дня. Рекомендую зайти на Boosty, подписаться и иметь возможность за 100 рублей больше не смотреть на мою морду лица, а слушать ее в своем айфоне, например. И задавать вопросы хоть по 100 штук каждый день. Всем пока. Увидимся через 4 дня. И для тех, кто немножко не понимает и задает вопрос, почему конечная заставка идет целую минуту. Эта заставка идет целую минуту, потому что во время ее показа появляются различные ссылки на плейлисты, на канал, на видео, на многое разное. И чтобы это не появлялось, когда я общаюсь с вами, оно внесено там. Живой человек просто-напросто нажмет кнопочку «Выключить» и все. А если ему интересно, то просмотрит немножко дальше. Поэтому еще раз всем пока. Увидимся через 4 дня.